Давно уже меренговый рулет перестал быть сезонным летним десертом. Прекрасно, что можно приготовить с любой замороженной ягодой. А сегодня хочу поделиться вариантом, который, как по мне, идеально в зимний период. И я не скрою, что это мой самый-самый любимый десерт. Нежнейший, с соленой ноткой крема, с хрустящими лепестками миндаля. И рисковая корочка меренги, а каждая начинка вносит какую-то свою нотку. С такой он получается с легкой горчинкой, с нежной кислинкой. Как по мне, это просто идеальный вариант. Поделюсь всеми тонкостями, очень подробный рецепт, думаю, у всех получится. Для начала приготовлю крем. Если ягодные я готовлю только с помощью крахмала, здесь понадобятся желтки. Отделяю их своим любимым способом. Конечно, нужно быть уверенным, что яйца свежие. Если нет, лучше взбивать по одному. Также понадобится цедра апельсина, точнее его половины. Натираю так, чтобы не задеть белую часть. Цедра половины лимона. Я делаю сразу двойную порцию, но озвучиваю и показываю, что готовлю на одну. Если уже в комментариях и в описании к видео есть ссылка на десерт с таким кремом, значит десерт удался. Экспериментирую, очень хочется мне попробовать. Также понадобится сок апельсина и сок лимона, точнее их половины. Прогреваю сок вместе с цедрой, чтобы хорошо отдали все свои масла и ароматы. Подготовим яично-сахарную основу, 3 желтка. К ней добавляю 60 грамм сахара и буквально 3 грамма крахмала. Все хорошо перетираю венчиком. Если вы будете готовить первый раз меренговый рулет, я бы, честно говоря, рекомендовала попробовать все-таки с ягодной начинкой. Ягодная начинка нравится абсолютно всем. Здесь же у нас немножко мнения разделились. Кому-то не понравилась легкая горчинка в десерте, но кто-то просил даже двойную и тройную порцию. Ссылку на приготовление меренгового рулета с ягодной начинкой я также оставлю в описании и в первом закрепленном комментарии. Сок с цедрой лимона я не кипятила, хорошо прогрела буквально пару минут. И теперь нужно процедить через сито. И уже сам сок горячий вливаю тонкой струйкой в яичную смесь. Все хорошо перемешала, отправляю на плиту. На среднем огне постоянно помешиваю, довожу до вот такого густого состояния. Пошли первые пузырьки, убираю с плиты. Можно оставить так, но можно также добавить буквально 20 грамм сливочного масла. Посмотрите, какой красивый, яркий получается крем. Все хорошо отправляю под пленку в контакт и убираю до полного остывания. Хорошо сейчас остывает все очень быстро. И уже за это время можно приготовить меренгу. К белкам добавляю соль, немного лимонной кислоты. И изначально все хорошо взбиваю в пышную такую пивную пену. Далее я ввожу постепенно сахар. Сахар в несколько этапов. Добавила, 20 секунд подождала, добавляю следующую порцию. Конечно, если у вас ручной миксер, он прекрасно справится с этой задачей. Но если он у вас такой же мощный, как у меня, я в таком случае взбивала вместе с сахарной пудрой, так как меренга уже успевает взбиться, а сахар еще полностью не растворяется. Лучше тогда все-таки использовать сахарную пудру. Планетарным же миксером весь процесс занимает около 12 минут. Взбивая до таких вот устойчивых пиков, можно попробовать перевернуть, и меренга остается на месте. Понадобится 25 грамм кукурузного именно крахмала. Я вначале венчиком все хорошо утопила. И потом на низких оборотах взбиваю еще буквально 1 минуту, чтобы не перезбить белок. Либо же просто в обратный ход буквально по несколько секунд. Также хорошо прохожусь силиконовой лопаткой снизу вверх круговыми движениями, чтобы не было промесов. Помимо того, что меренга проверяется на устойчивость, также нужно в пальцах перетереть, чтобы не было кусочков сахара. Важный момент, который я в этот раз упустила, пергамент должен быть хороший, силиконизированный, проверенный. Если же вы не уверены в качестве своего пергамента, можно притрусить его сахарной пудрой, либо же кукурузным крахмалом. Распределяю по всей поверхности
Можно придать какой-то определенный узор. Вначале я прохожусь просто, чтобы разбить еще раз, не было никаких пузырьков воздуха. Либо выровнять, либо придать какую-то форму. Я всегда посыпаю лепестками миндаля. Мне очень нравится, когда вот есть еще такая к нежной текстуре, есть какая-то хрустинка. Можно посыпать нарезанными орешками, фисташками. Тут уже дело вкуса и все на ваш выбор. Отправляя в разогретую духовку 150 градусов, выпекала примерно 25 минут. Ориентируюсь я по цвету. Вот как на видео такой вот должен быть цвет. Цвет слоновой кости или цвет айвори, как правильно, напишите в комментариях. При нажимании на меренгу она должна сверху трескаться, а внутри оставаться такой воздушной, нежной. Здесь я проверяла вот еще в духовке и понимаю, что можно вынимать и дать ему полностью остыть. За это время можно приготовить крем. Творожный сыр, к нему добавила столовую ложку сахарной пудры, 100 мл сливок, творожного крема 250 грамм. И на максимальных оборотах взбиваю 5 минут. Крем не должен сползать с ложки, только если постучать. Вот такой густоты крем достаточно. Меренговый корж остыл, переворачиваю с помощью листа пергамента, накрываю сверху решеткой и переворачиваю. Совсем забыла, что у меня не тот проверенный пергамент, ничем не посыпала и, конечно, пристает к листу. Аккуратно снимаю. Прокручивая с обеих сторон. Вначале я наношу крем, можно с помощью кондитерского мешка, либо же так вот лопаткой, либо шпателем. Хорошо справа-слева по краям, но до верхнего края я не дохожу, чтобы при скручивании крем не вылез. Как я говорила, ягодный крем у меня на 2 порции, поэтому я беру только половину того, что будет в описании, и этого достаточно. Распределяю крем и скручиваю в рулет. Делаю это с помощью пергамента. Стараюсь плотнее скрутить. И вот такой вот красавчик получается. Даже если его ничем сверху не украшать, получается, как по мне, очень даже красиво и уже аппетитно. Моя рекомендация: не пробуйте сразу, однозначно нужно дать ему время еще хорошо стабилизироваться. В холодильник отправить не меньше, чем на 4 часа, это, как я скажу, по своему вкусу, чтобы ушел весь привкус яичного белка. На досточку убираю герметично под пленку и отправляю в холодильник. Можно еще украсить сверху. Я немного крема из общей порции оставила для того, чтобы украсить сверху. Украшаю с помощью крема и колечек лимона. Также можно добавить немного иголочек розмарина. И, как по мне, получилось очень даже красиво и празднично. Для меня это, честно говоря, всегда праздник, когда есть меренговый рулет. Я его просто обожаю. Надеюсь, что было полезно вам этим видео. Буду ждать от вас обратную связь и очень надеюсь до встречи на канале Рецепт Копилочку.